бо что неделе назначено, я майже там что неделе, хотя там у меня есть учителя. Вот. Сегодня там меня нет, то есть завтра не будет там. Зрозумите. И она каждый неделю приходит. И я ей говорю, на вами по имени, говорю, что вы довольны? Она говорит, дядьку, я очень довольна, что вы открыли тут школу, и что наши дети, батьки не верят, идут тут. И Слухають, слово Боже, на вечір на п'ять годин відкрив я собрання робити. Я об'явив всім забрання після цих дитин, значить собрання на п'ять часов. Приходять люди з міра цього. І той директор приходить, і коліна склоняє. Є нехторі люди, ви знаєте, вірячи, такі хочуть сьогодні бачити чудо, що багато стало віряючи, я не таке поняття. Дох нас сіяти. Ви знаєте? а Бог будет возрастать. Слава Ему! Слава Богу! Слава Богу! Слово Божие тут! Чилось! А воно взошло, в есть. Я приехал подивиться, с некоторыми христианами поговорить тут. Рассказывают мне, что есть, дом строится. Вы знаете, это люди говорят. Можно верить и не верить, но когда я приехал, посмотрел, да, Це чудо Боже. Чудо, чого ще повторяю? Бог підняв боліт, щоб я побачив цей дом і стрінувся з тими християнами, які суд, які славлять Господа, славлять. Хай Бог благословить вас. Цьому посілку? Хай Бог прямо носить більше і більше душ для спасіння! І щоб Господь благоволів. В житті нашій і щоб ми були істинними християнами. Слава і вас, Бог благословить. Другі браття і сестри, я дуже благодарен нашому Господу Богу, що Він дозволив мені здесь бути. Коли я услышал об этом строєнні дома молитви, Господь вложив моє серце завести сюда лепту. которую не я дал, а он дал мне. И я возил сюда, не сюда, а в, Луцк, где братья там принимали, и у них этим заботились. И слава нашей молитве! Здесь у меня есть друзья. Кулешникова сидит сестра Шура, и у нее есть дочки. Я сегодня встречался им. Внуки, Ей были. И я имею большую радость. Хочу прославить нашего Господа, хочу спеть одну песню. Не вечно буду я скитаться. Я думаю, что вы ее поете. Это а 70, то буду я скитаться и не сумрачной темной я. Yeah, Богові і вам, сухобезводницькій, ви мені такі близькі, рідні. Я тут працював саме в Сухомизводні, три роки на базі номер 1 хто старших людей, у нас згоріла та база, я хотів би побасити. Тому я вас дуже цін, дуже цію, хай Бог. Від нас. І ми повинні завжди дякувати за нашу країну. І один раз мені, провезте Бори комуни, один раз мені сказав один, не який його мати була віруюча, і його баба була віруюча, і його жінка була віруюча. А він, коли я йому принесу русську газету, до мене шлють, ті брати, які передачі з Руського Транссвітового радіо, я їх дуже люблю слухати і коли йому занесу. А що то каже така руська газета? Тибе приніс українську. Дорогі в Бога всі люди одинакові. І ми, як християни, любимо всіх людей, і русських, і поляків, і всіх, і всіх, хто є на світі. Ще хочу вам сказати за своїх дітей, із якої я сім'ї. Мати моя була вірюча. Коли мені була от така, як та дівчинка ось там стоїть, батько був невіруючий, курив, але правда не пив. І коли він лягав спати, як за папіроса і ляже, і попалить, і сорочки, і пеліни, і все, що було. А як кашляв, то побудив всіх на світ. Але прийшов час, коли і він покинув те все і став вірніше, і вже тоді каже, коб я був раніше покаявся, я був би мені, легше прожив. В мене було чотири сина, один помер 36 років. В мене було в сина мого, дві внучки, остались сирки. Тому я радий, що мені предоставили Слово Боже і з вами поділитися. хай Бог всіх благословить! Дякую, дякую. Спасибо. Дорогі браті! Брату от святи, брат Ніколай Клімчук, який також активно трудився, святи вручають нашому брату. Це святи по Слові Звонські. Братья и сестры, среди нас есть один брат, у него здесь был из Пернопольской отец. Пожалуйста, слово приветствия и несколько слов, что вы хотели бы сказать. Как вас зовут? Роман. Брат Роман? Михаил. Михаил, слава Богу. Роман Михайлович. Слава Иисусу Христу. Слава, слава Иисусу. Слава. Звычайно, я, как говорят, коренный и очень глубокий галичан на Украине. Знаете, там вже... На Тернопільську. Звичайно, говорити, знаєте, я просто, ну, просто не, не можу розумієте, Я так хочу коротенько обігти всі ці події. Я лишився без батька два роки, його я не пам'ятаю. Але коли я їхав в армію, ще тоді була Горківська область, а це поїздом Москва, Москва. Нижній та гіл, я згадав, що десь тут, в Горківській області, на Сухобезводній, тут залишився мій батько. І от коли я почув, що будується він, я зв'язався по телефону із місією, яка в Луцьку, і вони мені представили можливість бути ось тут з вами. В тому новому молитве домі. Я є вдячний братам місії Луцької. Я познайомився з тими, особливо двома братами, які говорили старі брати. звичайно. Я приїжджав цю місцевість тому 40 років назад, як їхав у армію. Сьогодні Господь дав мені знову можливість бути. Я тільки, знаєте, що хотів би. Я хотів би ще тільки побути на цьому лагері, на тому місці третього лагеря. Якщо хтось знає хоч його місце, я тільки як син хотів би вступити хоч там приблизно на ту землю, де був і мій батько. хотел просто поделиться этим писанием для размышления. Иисус говорил такие слова. Дух Господень на мне, ибо Он помазал меня благовествовать ищем, послал меня исцелять сокрушенных сердцем, проповедовать пленным освобождение, слепым прозрение, отпускать измученных на свободу, проповедовать это, что приятно. Пусть это место, как мы уже многократно слышали, пусть это место для молитвы. Обездоленные и потерянные цели в жизни, чтобы они приходили и находились здесь, в Оставленные, обманутые дьяволом, пусть люди этого поселка и многие из различных окрестностей приходили и находили упование. Поэтому на вас есть большая ответственность. Мы уедем, вы здесь остаетесь. И как вы поведете, и как вы будете жить, здесь люди местные будут говорить о нас, обо всех нам. Поэтому да благословит вас Господь. Да укрепит вас в истине и правоте. Потому что страдает не человек страдает все тело. Бесславится, мой друг, бесславится Христос. Пусть эти слова, они не будут просто, праздно или громко сказанное. В Неволое, в Владимирской области, здесь недалеко, там маленькая церковь. И председатель колхоза говорил, Иван, если будешь пить, я отдам этим верующим, они сделают тебя не пьющим. Ты пьешь, пойдешь туда и будешь пить. Разнеслась молва, что там за люди. Никто не может избавить от наркотиков и пьянства. А идите туда, они вам дадут свободу. Вызывает служителя прокурор. Слушай, вы чем занимаетесь? Чем обладаете силой какого? Почему вы меняете людей? А он говорит, слушай, Бог сказал, Бог сказал, вот в этом Евангелии. Значит, слепые презревают, слепые видят, хромые ходят, прокаженные очищаются. Подает им руки, так и действует. Поэтому да благословит сегодня Господь вас. Мы будем молиться за вас, чтобы и администрация, когда трудные минуты будут у них, они могли действительно прийти и сказать, народ Божий, помолитесь за нас, им тоже тяжело. Это очень нужно. Поэтому мы за правителей, я благодарен за 70 лет, как один сказал, что сегодня украинцы, белорусы, русские нас научили понимать друг друга. Нам не нужно переводчик. Кто-то разваливается, а церковь христиан деревня евангельская, она объединяется. Вот смотрите, на этом месте Аминь. сколько людей. Слава Богу. Да благословит сегодня Господь всех нас. Аминь. Аминь. Спасибо за доброе слово, дорогие братья и сестры. Я хочу представить слово буквально на одну минуту. Он отказывался, этот брат, но я думаю, что он меня послушает. Владимир Николаевич Шутяк, пожалуйста, наш архитектор Соловьи, который разрабатывает проекты домов молитвы и Лепта его была очень весомая здесь. Ну и конечно то, что вы видите, Владимир Николаевич, это как для славы Божьей, несколько Слава, Слава Богу! Я думаю, что каждый человек, который здесь есть, каждая душа, она внесла какую-то лепту это строительство. Это все для славы Божьей. Я, как наблюдательный человек, я, ну, видит такую историю здесь, прямо вот когда Делался плинтус, здесь вот парни, наши братья делали, и я смотрю, как они заглядывают, там даже ничего не видно, можно было как-нибудь сделать. Но они делали очень-очень аккуратно. И я еще хочу ну, вспомнить такую историю. Одну христианку спрашивают, ну чем ты можешь доказать, ну, доказать что ты христианка? Она уборщица была, обыкновенная уборщица. Ну, и она подумала, говорит, что же ответить, как? Ну, и подумала, подумала и сказала, что я, когда была неверующей, я подметала, где люди видят. Но когда стала верующей, я подметаю там, где люди не видят. Там видит Бог. И вот я хочу сказать такое как бы пожелание. Надо нам быть христианами не только, чтобы люди просто видели. Нас видит Бог на каждом месте. Да благословит вас всех Господь. Спасибо. Спасибо. Вот видите, какое хорошее пожелание вы оставили для нас. Братья и сестры, мы выслушаем одну песню, братья-строители и сестры-поварные. Oh, yeah. очень большое сердце. Виктор Николаевич Федоров, пожалуйста, да. несколько слов. Одна минута или две, а завтра ваша основная будет Слава Богу. Слава Богу. Знаете, почему я стал закатывать? Когда брат Володя ее делал, я сказал, Володя, я постоянно по дому молитву проповедую вот возле стола, Вот ты сделай такую кафедру, чтобы она была нормальна, потому что если брат после открытия сюда приезжать, брат Варлачев и проповедует. Так я примерился нормально. Это первое, что я хочу сказать. Второе, вы знаете, в Библии я так смотрел, у нас среди нас много епископов, помазанных братьев, так, так. я там и так стоял возле окошка, и мне сердце легло, что в Библии есть, знаете, вот два, один осел и один ослеп которых это Господь Бог использовал, когда езжал в Иерусалим. И я благодарю Господа Бога, что я был тем осленком, на которого Иисус сел и приехал сюда, это ну, сука безводный построил такой дом молитвы. Я говорю искренне. Очень приятно, что когда Господь Бог тебе дает духовный путь, Ну а чтобы не обидеть моего брата Николая, он, наверное, он второй посел. Так что Господь Бог подостает всех нас. Брат Николай Кимчук, диакон церкви Христа Спасителя города Луцка, сотрудник миссии «Голос надежды», приглашает ответственное слово, Николай. Катедра подойдет тоже, а можно за столом? Христос Воскрес! Христос Воскрес! Христос Воскрес! Христос Воскрес! И потому что Он Воскрес, мы здесь. Слава Богу. Слава, Богу. Слава Богу! Я бы сегодня, смотря на вас, на все, что здесь происходит, хотел бы вместе с небом повторять «Свят, свят, свят Господь Соловок». Дорогие мои, мы много сегодня слышали, я хотел бы сказать было посвящение этого Дома. Мы здесь, не Будем размышлять, рассуждать. Пусть наше сердце будет посвящено Богу. Пусть будет так. Да? Давайте постараемся быть детьми Его на всяком месте. Пусть Бог благословит и эту местность, и всех, кто приехал. Богу слава. Слава Богу! Братья и сестры, старшего пастора, старшего пастора, Церкви Христа Спасителя в городе Луцке, брата Василия Величко. Он сегодня среди нас, я рад, что он приехал. Бригады, которые ехали с Волыни, многие братья из нашей церкви. Также брат который был в последней бригаде брат наш э, будет э, Володя тоже скажет приветственное слово. Но передайте, Василий Николаевич, благословит Господь. Даже Слава я по праву землячества даю не пять, а шесть конечно, братья и сестры, я присоединяюсь к этой великой радости. Вы знаете, я стоял, и мне пришло на память такое место. Ну, может, займу больше. Шесть с половиной. Вы представьте, гора Корнил. На ней построен жертвенник. Мы говорили, был жертвенник построен. Но пришло время, когда он был с пренебрежением разрушен. Да, мы читаем в Библии, что было такое время, что он был разрушен. Камни разбросаны, пренебреженный кем был разрушен. Мы можем только догадываться. Или указание и Изавери было, или Ахала, или его воин но был разрушен. вы представьте, эти камни болялись, кто-то ходил по горе, смотрел, и может, а другой говорил, был такой несчастный, безумный. Непотребный Илья построил его, или кто? Ну вот с пренебрежением разрушен он где-то в бегах, его нету. Вот у нас Ахал, царь, страна, и камни валяются. Но пришло время. Я так слушаю, как братья говорят. Вы представьте, с каким пренебрежением смотрели опера, начальники лагерей, вот на таких братьев. Они просто, напросто, извините, что я так покажу, смотрели они и думали, ну дурачки какие-то, о каком-то Боге говорят. Когда страна строит коммунистическое общество, мы в космос взлетаем, думаем, в глубину океана, а они говорят о каком-то Боге. Ну какая-то бессмыслица. Но это были Божьи камни. И их разбрасывали, их так бросали, что некоторые остались в могилах. Их так разбрасывали, пренебрегали, и говорят, да, они умрут, и их не будет, и эта пропасть закончится. Но настал день. Настал день накормили, когда Илья сказал, подойдите ко мне. И народ, и царь, и вельможи подошли. Братья и сестры, видите, кто сейчас вашей Бог сказал, подойдите ко мне, и вы первые жители церкви, жители сухобезводной, члены этой церкви, вы первые участники в этом, подойдите ко мне. И вы знаете, что случилось? Илья начал пренебреженную...